Мишель, возвращение в лес. Пока не в лес, а в рощу. Не дождались разрешения ветеринара. Но в роще у нас хорошие люди. Сразу Мишель что-то наш. Мишель, а так гулять по роще-то пойдешь? Нет? Зверей искать пойдем? Айда. Пошли гулять. Пойдем. Кто соскучилась по роще? Кто? Кто? Да можно все. Папа ругать не будет. Можно. Можно.